Всем привет, с вами Алька ТВ. Сегодня я буду играть в игру в Кетвар. И вот. Я тут написала имя, пароль, почту. Ну, почту можно полить, ничего страшного. Имя и так далее. Племя ветра. А, точно, пол. Все, кошка. Ну окей. Я не бешусь. Вроде бы костелом. Звездолом. А, ой. На ноге. Грамотность. Так, в смысле? Что еще за грамотность? Надо что-то озвучивать. Кто у меня там был? Костяк вроде бы. Да, Костяк. Это точно. Ну кто тогда? О, я знаю, что делать. Кто там был? Чернопят! Как я могла забыть? Теперь это правильно? Это не тот пароль. Нет. Не полите мою почту. Пишет? Так, пароль. Ага, выбрать игру. Так, я думаю, надо кого-нибудь. Раз уж я звездолапушка. Ой, лапка. Лапушка. Значит, у меня должны быть лапы. Основной цвет какой цвет будет? Ну, думаю, какой цвет? Белый подойдет. Глаза. Голубой, может, наверное, бирюзовый. Это она свои дела делает. Да, вот что бирюзовый вроде бы. Сейчас, какой-нибудь. Что такое ремень? Не красиво. Так, серый. Беленький. Нет. Надо какой-нибудь красивый что-нибудь разводы. Что такое разводы? Ну. Мне нужны лапы. Пятна с носочком, полосы. Что лучше? Полосы, наверное. Красиво? Или нет? Ну, наверное, да. И полосы с носочком еще. Вторая лапа. Так, что еще? Кисточки. Маленькие кисточки. Или кисточки огромные. А, нет, лучше маленькие. А, это двойные кисточки у меня. Маленькие кисточки убираем. Это слишком большие кисточки нет туда делаю. Так, пятна. Я буду вся полосатая. Полоски, какая разница?
Нет, это не те полосы, которые я хотела. Нет, это не Дима. Где те полосы? Полосатая стена. Во, вот это другое дело. Как будто огня какая-то. Так. Грудь. Так. Мне нужен какой-нибудь такой вот медальончик. Для красненький лучше. Нет, вот лучше. Серо-голубой. Опушки. Снять. Одну на животе. Грудь и живот, может быть. Нет. Живот. Что там видно? Ничего не видно вообще. Даже не видно, как что там такое творится. Хорошо. Морда. Полосы это что? Так, это вот это некрасиво. Полоска на щеке, линия на носу. Самое скучное это вот это. Шипец? Что? Щипец. О, это же мордочка. Так, Мена. Брови? Какие брови? Что? Я сама свой. А это что такое? Так. Вот это красиво. И я думаю, полоски. Это мы выбрали. А, нет, это не то. Полосы. Ну-ка. Что все убрал? Не красиво. Все-таки вот это надо. И все. Огненное. Кончик. Ухо. Все. Надо. Нет, не надо. Левая лапа. Лапу мы выбрали. Ну, значит, надо немножко каких-то маленьких грибов. В принципе, не выделяется, но как красивее будет. Причем не знаю. Хвост. Самое интересное это хвост. Трехцветный хвост. О, надо сам из себя сделать трехцветный. Какая разница? Ведь черная. Ну-ка. Видите? Красиво. Трехцветная морда это какая? Воу. Реально же красиво. Это нереально. Все. Это какой? О. Кого-то тут все видно. Ладно, не надо. Ну, наверное, такой пойдет. Да? Видите? Вот. И дальше пойдем. Сохранить. Да, ок. Перейти в игровую, памятка. Читать память. О. Тема номер племени ветра. Это что такое? Ну ладно, все понятно. Дятел? Смирно. Так, чего? Сейчас фигня. Да, я знаю. Воробей? Читала памятку, и чего я найду? Да. Я где? У меня есть родители. Детская номер 4. Какая моя мама? Песчано-крылый блистающий. О, боже мой, где она? Песчано-крылая. А где я вообще сама? Вот я. Халапа. Сконечный сухола. Да блин, где моя мама? Вот она. А папа я не знаю.
я родилась, я живу, случайно выпала. Случайно выпала? Изо рта кошки по ним песчаное крыло. Ну окей, сейчас, погодите-ка. Но здесь интересно. А, он спит. Ладно, не будем знать. А где папа? Где блистающий? Блистающий, это кто? Здесь он большой какой-нибудь? Ой, это так тяжело искать своих родителей. Особенно, когда тут так много. Вообще, детские какие-то странные. Неужели папа где-то не здесь? Воитель тренер, господи. А это тогда песчано-крылая. Да, я так и знала. Так, сейчас напишу кое-что. Я кошка. Нет, сейчас. Что ты делаешь? Давай. Тупая глаза, что ты делаешь? Скажи, типа это не телефон. Почему ты все время включаешь? Что у тебя такое? Устройство. Я понимаю, что я не озвучу вообще этот процесс, но я пишу, надо что-то делать. Пью. Ой, не легкоушка, а легкоушкой. Да. Но в грозе живут. Вот. Сохранить информацию. Сейчас, вот так вот. Ладнушка. Нажмем переходная. Сейчас смотрим мою. Куда мне? Ну, в принципе. Не так уж и много. Копировать. Сейчас мы напишу, что будет. Я знаю, что вам это не интересно смотреть. Но это надо сделать для того, чтобы меня приняли. Семья. Вот так вот. Блин. Сохранить. А теперь мы будем показывать, что тут есть. Я сама тут первый раз. Сейчас смотрим вообще. Что такое. Может, у нас коты всякие сидят. Я ненавижу вот это вот. Это некрасиво тут смотреть. Как будто все унылое. Ух ты, ёпарасоте. Ух ты. Ледяная комета. Черная стена. Ну-ка, лагерь племени. Что-то у вас тут не так уж жирно. Фу. Належь на лапы, ладно. Скала собраний, верхняя пустошь, норы, детская. Ну, я думаю, стоит на этом заканчивать. Хочу вас попросить опрос в комментариях. Стоит ли играть здесь или поиграть в грозе на легковушке? Потому что моей сестры, она разрешает мне на ней играть. Вот. А так, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях. С вами была Алька ТТ.